Сегодня будем ловить карпа. Танюха поймает килограмм на 10. Трофейная. Привет. И бутылка тут твоя большая. Мы приехали в Терентьевку. Планировали в 11, время уже 15:02. Ну, парни в соседнем секторе уже 2 карпика больше 3 килограмм поймали. Буквально за полчаса. Я думаю, мы сейчас поедим и тоже начнем ловить. Всем пока.
такой у нас прудик, Терентьевка. Здесь у нас палаточка, Танюха. А куда можно бежать? О. Ты куда пошла? Давай прямо здесь. Вон там здесь на той стороне плещет, там по дну, по берегу. Да. Он сейчас отошел туда. А почему туда нельзя идти?
Почему туда не идет? Я туда не докину кормить. Я имею в виду, почему с той стороны нельзя подъезжать? Потому что контролировать плохо, наверное. Как контролировать-то? Карптек слива. Лосось где? Так, закинем сливку. Папапчик. Что-то меня в сон-то тянуло. Что-то рано. Может, мне поспать не следовало? Сейчас я приготовлюсь. И что? Ну, тебе надо разложить здесь. А что мне разложить? Я пока в машину сяду. Диванчик, еще что-нибудь. Что? Нет?
такой у нас красавчик. Тёп, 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 тёп. Тёп, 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 да, на. Вот тебе водичка. Давай, вытаскивай свой хвост. Вот. Красавец. Красавец. Ух ты, ух ты. Лежит. Красавец-то. Первый мой карп в этом году, хоть и поздний. Вот. 3,5 килограмм. Такая красавая. 3740. Красавая. Ну там этот весит грамм 200, наверное. Вот так вот. Первая моя. На, иди, держи. Ой, какой. Присаживайся сюда. Ложу. Нет, держи, сейчас фотографировать тебя буду, потом ты и меня. Вот я только видео снял. Вот Танюха у нас с таким вот шикарным карпом. Вот такой вот шикарный карп у нас на 3,5 кило. У нас очередной карпик. Сейчас мы его взвесим. Прошлый был где-то на 3600. Посмотрим, насколько потянет этот. Четыре 700, 4600, короче, килограмм больше. Вот это медведь. Такой у нас поросенок. Вот такой у нас поросенок. Красавчик. На, подержи. Тяжелая. Держи, сейчас я руки помою. О, красавец. Хорошо. О. Вот такой красавец. О. У-у-у. Так. Отпускаешь? Вот такой красавчик, мы его отпускаем. Плыви. Сейчас он надышится. Счастливо. О, хвостиком вильнул на прощание.